Анна Мартыш. Антон Шумилин. Белье брать будете? Нет, нет, не скоро выходим. Иероглифы льдинок растут на проплешинах марта. В тихих лодочках глаз зреют звонкие, сладкие сливы. В нашем городе нежится детство громадного сарта. Только здесь он бы смог ненадолго заснуть счастливо. Сквозь кустистые тучи растет постаревшее солнце. Ночь чернеет вдали, а оно в упор не видит. В этом городе много того, что уже не проснется. Снег похож на пюре из мороженых серых мидий. И от моря на улице только обломки лодок. Лоскуты парусов согревают людей в могилах. Видишь, там на дороге старик, это мой одногодок. Он когда-то умел просыпаться святым и счастливым. Возревает весна, подо льдом оживают осы, заливают жужжанием мятую быль и небо. Но летят из подвалов бабочки туберкулеза. Нашему миру для счастья не хватит хлеба. Знаешь, к ногам пристегнут браслет, верно, братающийся лунами. Ключ от него, как собачий след, лающий шторм заметет волнами. И черепашье шуршанье лет врежется леской во лбы и скулы. Живы, но каждый собой отпет, каждый вколочен в мирок сутулый. Ешь свой омлет, горю я зле, падая страхами в омут рыжий. Знаешь, к ногам пристегнут браслет, поздно родимым вставать на лыжи. Мы вырастаем из времени рясы и мыла, времени ядерных гроз и кустарных мутаций. Видишь, какие на небе кошмарные дыры. Хочется спеть о любви и печально взорваться. Мы зарастаем голодным густым океаном, дикими стаями рыб, самолетов, скелетов. Мы зарастаем. Веночки, собачки, бараны, желтая пена до крови забитой планеты. Шумно дыша и людей поднимая за волосы, страх прорастает в себя и становится смехом. Хрип или что там осталось от ветра и голоса? В космосе медленно стынет далекое эхо. Тикают клювы седых голубей, подбирая хлебные крошки и гамбургеров объедки. В сморщенных тучах стирается роспись духа, что возносился с мыслями о большом. После похода, разгрома или раздрая, все однозначно, а в этой звериной клетке, что подбивает на горы пера и пуха, будет как надо, ни плохо, ни хорошо. Рыжую россыпь уставшего насмерть металла, старые отвертки у мастера, живших в чулане, крысы растащат на лапах по городу гномов, как семена частной собственности и чумы. Тряпки границ человечьего потенциала стоптаны в грязную лужу, и кажется, зла нет. Нет ничего, что похоже на кражу со взломом, только пробиты на кассе тела и умы. Медленно, вынимая себя из земли, прочищая осипшие легкие, выплевывая грязь, поднимаешься, мутный, кожистый, слепнешь от чистоты. Медленно, вынимая себя из воды, распухшего, скользкого, в пиявках и чешуе, кладешь на сухой, обветренный песок, глохнешь от воздуха. Радостно возвращаешь себя огню, швыряешь туда, где в огромном костре пылают сердца последних дамка, и знаешь, что это дом. Сгореть в этом огромном ревущем доме, чувствуя новый мир, растущий из распахнутых глаз и сцепленных рук. Мир, который ты выкормишь и оставишь сиять, единственное, что оправдает твое дыхание. Кто способен, тот и должен страдать, наблюдая за чумой мировой. По уродливым ума кружевам пробирается ничто в никуда.
Благо вакуум смогли проживать, благо Родина струбила отбой. А на небе мятный блеск облаков и протянутые нити добра, где вишневой кровью смазан рукав, где полынью не дышать далеко, и с тобой нас уносит река, вольные щуки и святого бобра. Пора выходить.